Mm -hmm. Що відбулося yeah. в кабінеті заступника генерального прокурора. Да, нам ну, вдалося туди потрапити. Безумовно, люди демо... бюрократи доросли до, до... На 100%. Да? А, і все-таки ми пояснили коротку ситуацію. Там багато часу ми не зайняли в нього. Обіцяли взяти під особистий контроль. І попросили заяву сформулювати. Сподіваємось на краще, тому що е, так чи інакше справа дійшла підверху. Ну, хоч нам ми довго перебували в кабінеті е, прийому громадського, але все-таки до заступника ми потрапили. Ну, Він сказав, пообіцяв взяти від своєї шляхом. То що, коли тебе арештують? А, ну не знаю, чекаємо. Вони самі не очікували, що з'явлюся. А що тобі тепер робити, якщо тебе зараз не арештували? Тут чекати, коли арештують, чи їхати додому, чекати там не буду признаватися, я поїду, але я думаю, що ну цілком вірно, що мене можуть арештувати, тому що завтра на суд я примусово я повинен потрапити. Тобто, якщо ти потрапиш на суд добровільно, тебе не пустять. Ну, добровільно примусово, я туди все таки потраплю. Тому завтра суд. і Всіх запрошуємо. В кабинете ее. в кабинете больше всего, да, э, видимо, за, заступника, генерального прокурора, а точнее там лицо, которое нас соединяло. Я, кстати, да, не, я не знаю, знаю, кто это, был, кто это был, обеспокоил без запрос без. мой депутатский запрос и ответ на него выглядит, да, так, так как исходя из текста официального ответа на мой депутатский запрос в перечне лиц проходящих по делу указаны лица, которые абсолютно в этом деле не могли участвовать по определению, то есть это Кицкий, там абсолютно не мог принимать участие в этом деле до его фигурантом господин Костевич, так как Костевич это не фамилия, а псевдоним, которым человек пользуется в Фейсбуке. Из этого текста становится абсолютно понятно одно: это дело фабриковалось изначально, и папки были просто перепутаны. Это больше всего обеспокоило, потому что самым первым, говорит, дайте, дайте ответ в Человек убегает, человек, человек исчезает, потом возвращается, все говорит, у вас, у вас есть 10 минут для, для разговора. Мы заходим очень усталый человек, очень приветливый, да, сказал, да, я все понимаю, быстренько, так все, вот рассказали, все изложите в, в письменной, форме, а же завтра ли? же это дело э, будет принято, да, на контроль, на месте будем его расследовать. Э, я не знаю, как относиться этому результату положительно и отрицательно. Очень во многом наверняка решение завтрашнего суда станет иллюстрацией к тому, принял ли всерьез наши аргументы заступил генерального прокурора. Посмотрим, посмотрим. Я, не, я не, могу сказать. В самом случае я вышел с оптимизма. Я понял, что если нам удалось, удалось пройти, если нам удалось не остановиться на пороге приемной и, и, и пройти вовнутрь, значит эти стены проницаемы, а проницаемые проницаемы они только благодаря участию в этом деле молодежи. И чем, чем, да, чем больше у нас будет, тем больше проницаемыми станут стены даже самых закрытых учреждений.